Почти половина дойного стада в республике – породистые коровы. С ростом племенного поголовья увеличивается и производство молока. Так, в прошлом году средний надой составил чуть больше 7 тысяч килограммов, отмечают в региональном Минсельхозе. Высокопродуктивные буренки – крепкая основа для любого хозяйства. На племенном предприятии «Чувашское» запустили современную селекционную лабораторию. Она позволяет получить, обработать и хранить материал от лучших быков-производителей. Они попали в питательную структуру, вроде как бы они даже начали себя лучше чувствовать. Они начали уже питаться, движение, смотрите, как они активизировалось. Отбор будущего элитного поголовья начинается в этой лаборатории. Для создания генетического материала на племенном предприятии сейчас задействованы 29 быков, и стадо регулярно пополняется. Большая часть производителей – голшинской породы. Они потомки лучших представителей как зарубежного, так и российского происхождения. У них идеальная родословная, отличное здоровье и ценный генофонд. Закупили анализатор качества семени. Таких анализаторов в России только в 4 предприятиях. Это новейшее оборудование, которое определяет полную спермограмму. Также мы приобрели машину для фасовки семени, новую заморозку, которая обеспечивает качественное семя, получение качественного семени. Теперь это лаборатория племенного животноводства полного цикла. Она оснащена единственным в стране комплектом уникального оборудования. Технологическая линия позволяет оценивать качество биоматериала, фасовать его и готовить к глубокой заморозке. Упаковку в паетах, специальных соломинках успешно практикуют по всему миру. Нанесена информация, а у Чувашской дата фасовки 28 февраля 2023 года. Бык Джен Сайленс. У предприятия уже накоплено 900 доз замороженного биоматериала. Высокотехнологичное оборудование поможет поддерживать высокое качество и продуктивность поголовья, уверены в Минсельхозе. Лабораторию удалось модернизировать с помощью государства. По итогам 2022 года доля племенного стада по Чувашской республике составила 47%. Также средний надой молока в племенных организациях превысила средний республиканский показатель около 2000 килограммов. Мы предоставим государственную поддержку с республиканского бюджета Чувашской республики. Это возмещение части затрат 30%. В условиях санкционных очень важно иметь такое оборудование, потому что нам сегодня можно надеяться только на себя. И это оборудование позволит получить и хранить семя, которое обеспечит хорошую репродукцию не только хозяйства нашей республики, но и многих хозяйств Поволжья. В Чувашии планируют полностью перейти на искусственное осеменение коров. В профильном ведомстве подсчитали, поголовье крупного рогатого скота в республике увеличивается и достигло почти 200 тысяч голов. Ирина Николаева, Вести Чувашия.